Блин, классный пес. Ага, это Фредди. Слушай, это смело. Почему ты решил завести себе собаку гея? Он не гей. Собака не может быть геем. Фредди – это нормальная мужская собачья кличка. Да нет, этот определенно гей. Посмотри на него. Ты когда-нибудь видел его с сучкой? Ну, пока еще нет, но... Так, подожди, он не гей, понятно? Фредди – это самый прямой пес из всех псов. Притом не глупый, смотри. Фредди, голос. На миндальном молоке, пожалуйста. Ага, я понял.